Чір мене звати Юлія Шпачинська. Це проект статський радник. Нагадаю, що у нашому проекті брали участь 24 претенденти різних професій та різного віку. Журі проекту та група фахівців з управління персоналом, на чолі із паном Козловським, аналізують результати діяльності учасників проекту. Їх наразі залишилося вже 22. Всі вони отримали шанс реалізувати себе як керівники проектів обласного рівня. Саме таким чином було вирішено задовільнити кадровий голод на Кіровоградщині і віднайти ефективних менеджерів, які здатні реалізувати проекти губернатора Сергія Ларіна. Також голова облдержадміністрації сподівається, у цьому проєкті віднайти для себе радника. За декілька секунд майстер-клас від успішного менеджера досвідченого парламентаріата вже народного губернатора Кіровоградщини Сергія Ларіна. Ларін Сергій Миколаєвич народився 11 січня 1962 року у місті Харцизьку Донецької області. Освіта вища у 1990 році. Закінчив Харківський інженерно-педагогічний інститут імені Соколова за спеціальністю інженер-електромеханік. З 1981 року працював електромонтером на Харцизькому трубному заводі. У 1981-1983 роках проходив строкову службу у лавах радянської армії, після чого повернувся на Харцизький трубний завод, де пропрацював до 1990 року. В цьому ж році Сергій Ларін обраний депутатом Харцизької міської ради, де до 1991 року працював головою постійної комісії з молодіжної політики, народної освіти та культури. З 1991 з першого по 1996 рік був головою комітету молодіжної політики Харцизького місь у 1997-1998 роках пройшов шлях від консультанта відділу з організаційного забезпечення діяльності Донецької облради до заступника начальника управління у справах сім'ї, молоді та туризму Донецької облдержадміністрації. З 1998 року Сергій Ларін чотири рази обирався до парламенту. У Верховній Раді шостого скликання був головою підкомітету з міжнародно-правових питань Комітету у закордонних справах, членом лічильної комісії Верховної Ради, керівником групи із міжпарламентських зв'язків з Республікою Корея, а також керівником групи з міжпарламентських зв'язків з державою Кувейт. У 2002-2003 роках Сергій Ларін очолював Донецьку обласну організацію Фонд підтримки правової реформи. Орденом за заслуги другого та третього ступеня почесною грамотою Верховної Ради. Орденом Республіки Корея за заслуги у дипломатичній службі. Розпочався майстер-клас. Несподівано. Губернатор привітав Романа Бойка та Віталія Дайнеку. Під час проекту у Романа народилася донька, а Віталій одружився. Вони отримали ексклюзивні фотоальбоми від губернатора. Найбільше ціную декілька речей, я вже про це говорив. Це перше, це творчість, креативність, працездатність, професіоналізм і вміння працювати в команді. От я би я б сказав, мабуть, п'ять таких основних. Компонентів, які мені більше не те, що подобається в людях. а, Мабуть, це для роботи в органах влади, і взагалі в роботі, мабуть, і в бізнесі це п'ять компонентів, які, мені здається, не тільки мені, а взагалі для того, щоб команда нормально працювала, щоб були результати. Ну, звичайно, їх багато. Можна додати ще і контроль за результатами і вміння не тільки проголосити. Якийсь новий проєкт, а довести його до логічного кінця, як говорив мій один товариш. Не головне увійти в якийсь проєкт, головне знати, як ти вийдеш з нього. Тому я сподіваюся, що і наш проєкт він почався так потужно, я думаю, що закінчиться на такій ж мажорній ноті. Я ніколи не звільняю людину просто так. І ніколи, мабуть, в житті в мене не було, і я сподіваюся, що не буду, що ось за це я його звільняю. Людина набирає критичну масу, повинна працювати команда. Коли людина працює не в команді, не в тому сенсі, що вона хороша людина, дуже добре виконує роботу, але не в команді, ні. Просто людина або засиділась, працює декілька чи десятки років на своїй роботі, і вже вона не бачить того з такими шорами, що повинен бачити. Треба вступати в дорогу. Переходити по горизонталі на роботу, або може трішки нижче, і показувати себе, а потім знову на іншу ще більше на іншу о, сходинку підніматися. Сеніколавич, вот на, на, на столі лежить лежит м'ячик. Я поділюсь секретом з учасниками. Мячик дуже знайомий мені і нікото товаришам ви там в залі не могли би якби прокомментировати. І, или прокомментирувати? І прокомментирувати, і продемонструвати чи продемонструвати. В житті е, мене називали в школі завжди не посидячий. Для розрядки я тримаю такий м'яч і треную. Я взагалі себе тримаю у формі. Ось, коли в формі. Ви... Щось... Я взагалі дуже координована людина, я займався спортом, і коли в мене щось не виходить, я дуже нервую, що вже старість прийшла. От, тому я завжди себе треную, а м'ячик це тренування для моїх підлеглих. От хто заходить до мене, я кажу, лови. о, молодець. Майже спіймав. Отаким чином ми тренуємося, я собі держу форі. А ще в мене така є улюблена штука. От тут такий стіл, незручний, але я спробую показати. От, вмієте хто небудь так? Ну, от, просто кидати. А от заплющений Ну, Бачите? Я ж не дивлюсь. О. Ну, так і бува. Так? Але знову, бачите. От. Поки що не туток не зміг. Тому оце я себе так треную. Коли в мене так виходить, значить я ще фух, я в формі. Значить, можна ще робити гарні справи для Кіровоградщини. Ми ж створили все ж таки баскетбольну команду в Кіровограді. Вона зараз виграла всіх, хто розуміє статички в спорту, в баскетболі. Ну, всіх за 50 вони виграли очок. Дві зустрічі 101-104 на 48 на 53, одна зустріч там, 91 на 48. Зараз они лидер в группе. Сам они очень э, понравится. И форму, быть, буду тренироваться. В баскетболе я посмотрю, и мне снова хочется. Есть город, <клухи>, который, я не знаю, как, как местные его жители, но э, жители соседних городов э, называют его Сан-Франциско. На самом деле он называется Харциск. Я могу вас попросить немножко рассказать об этом городе. Ну, родился я в Харциске, родился есть. Город небольшой. Ну, типа Александрии. Такой был 100 тысячник. Несколько городов еще входит в его структуру. Город такой, конечно, он маленький, но, но много людей ну, известных там работало и, и родилось. Ну, я считаю, что, честно, это не зависит от, от, там, от рождения, от желания человека. Хочешь ли ты жить лучше или не хочешь жить лучше. Вот, мы же объявили на родных, да? От, отозвалось только там 450 или около 500 человек, да, осталось еще меньше. Поэтому вы, наверное, хотите что добиться в жизни? Я думаю, что это обязательно получится. Вот у нас был мест форум, и что приятно, что вот был представитель с 19 стран, и послы были, и инвесторы, потенциальные инвесторы, да. И я рад, что вот то, что люди говорят со стороны, и в официальных встречах, и там в приватных беседах потом уже, о том, что они говорят, что хорошая молодая команда, они пообщались с заместителем, что открытость, что власть пытается привлечь инвестиции, отношение к людям это, – это самое главное. То есть самое главное, чтобы люди верили власти, что в их стремлении власти действительно сделать что-то, не что-то хорошее, а продвинуть тут вот регион. Сегодня много проектов, которые дадут, будут Шаг за шагом мы будем развивать наш регион. Вы не могли бы рассказать, вот как в течение своей карьеры вы, вот сталкиваясь с каким-то другим взглядом, другим видением, все же находили возможность меняться, корректировать э, свое какое-то отношение и насколько это важно для построения и успешной карьеры и для того, чтобы обеспечивать результат адекватный сегодняшнему дню? Для того, чтобы стать э, ну, кем-то в этой жизни, чем больше ты общаешься с людьми, с, с разными людьми, и с, я не говорю с умными, неумными и так далее, тем больше ты обогащаешь свою память, и тем больше ты становишься эрудированным, и тем больше ты понимаешь, э, что ты в этой жизни хочешь. Поэтому здесь мы должны максимально максимализировать наши контакты со всеми, а тем более с теми, кто в этой жизни достиг большего. Личный контакт ⁇ это очень важно. И э, я бы советовал это делать всем. То есть, если с вами общается какой-то человек, молодой студент подошел, не надо никогда э, отмахиваться, а хотел пожать руку, два слова и так далее. Это студент завтра может станет там, министром, президентом, а э, он запомнит, что вы с ним поздоровались однозначно. Много примеров, когда люди э, говорят, почему ты работаешь, а мне когда-то Ларин помог, я не знаю, чем я ему помог, я не помню. Я, у меня есть плохое качество такое, что я... Когда кому-то хорошее делаю, я об этом сразу забываю. И когда мне честно тоже хорошее делать, я тоже иногда об этом забываю. Но есть книга, я ее говорил, вам вы не читали, ее? 48 законов власти. Не читали вы ее, не? Кто читали, да? Там есть одно, один из законов какой-то в африканской стране. Он говорит, если вы увидите, что река течет гору, знаете, что это кто-то добром ответил на добро. Или если вы сделали кому-то добро, то сразу об этом забудьте, потому что тот, кого сделали добро, уже об этом забыл. Чтобы мы делали добро не для тех людей, которых мы это делаем, а для себя. Чтобы Бог поставил большую галочку наверху. Мне жаль тех людей, которые не понимают, что мы делаем. Мы просто создаем такой позитив сегодня вокруг региона, и этот позитив будет возвращаться. Будет возвращаться инвестициями. Финансируемый из бюджета. То, сегодня, то, что сегодня и происходит. Но самое главное, принцип, который у нас сегодня есть, нам надо, чтобы область развивалась. И это будет самая большая, я считаю, похвала и награда. Насколько менеджеру, управленцу, вот когда человек, так сказать, определяется с профессией, начинает чувствовать и пробовать именно управленческую карьеру. Насколько имеет значение ну, базовая какая-то да, профессия? П -п -п Почему я спрашиваю? Вот впереди у нас 12 совершенно конкретных э, программ, проектов э, разноотраслевых. Но речь идет о том, чтобы управлять. Насколько ну, важно иметь или не важно иметь вот специальные знания именно отраслевые? Я считаю, что не влияет базовая профессия. То есть в большинстве, ну не в большинстве, а вот в 80% не влияет. Менеджерский подход больше, чем профессиональный. А если человек менеджер еще и профессионал, это вдвойне будет цениться, конечно. Человек, руководитель должен определить, что найти, кто, и затем проконтролировать выполнение вопросов вопросу, кто. Вот возвращается. я просто знаю один из фактов в вашей биографии. Вот в юности вы как-то рассказывали, вас избрали комсоргом, mm -hmm. и вы пришли, там была проблема да, ремонта дискотеки, да? Это хорошая, это моя любимая история, одна из э, самых любимых. Меня избрали комсоргом цеха Харцовского трубного завода, электроремонтный цех. Ну, там немного комсомольцев, там 40 человек. Я как раз у нас в ДК организовали дискотеки, это был 86-й год. А у нас цех был баллонный, знаете, вот эти барные такие эти, стой, эти стулья, они такие полукруглые, как пуфик такой, да. А у нас как раз баллоны, и вот они как раз верхняя сейчас баллона, вот точно вот такая. Раз и нижняя их сваривали, труба и здесь, а потом брали поролон, у нас всех антикоррозийных покрытий, сверху кожей обшивали и, и все. И вот эти, и нам за, поставили задачу сделать таких там 20 таких там пуфиков. Ну, а меня только избрали комсоргом, А жду, ну комсорг, такой же электромонтер, как и все. И я забрал всех комсомольцев, их там человек 30, и говорю, это был рабочий день. Я говорю, мужики, сегодня остаемся, будем делать эти ну, стульчики, там пуфики. И они говорят, а почему мы должны оставаться после работы? В итоге остался один сварщик, в итоге мы вдвоем с ним вот, вместо 30, помню, до глубокой ночи. Вот, мы это дело варили не помню же сколько сварили это классный был мне урок вот что, то есть я это в основном молодежи рассказываю если вы научитесь управлять людьми не не имея административных ресурсов то вас люди вам будет когда вы станете руководителем вам будет очень легко управлять Поэтому даже сегодня я, вот мне настолько этот случай запал в душу, и он лежит у меня глубоко в голове, я сегодня пытаюсь, насколько мне кажется, я со всеми не разговариваю как губернатор, я никого не заставляю, я прошу вот сделать это и это. И я думаю, что это более эффективный способ, как можно управлять людьми. Вот действительно, вот эта вещь мне запомнилась, и я стал очень успешным комсоргом, Цеха мы были лучше, у нас был лучший цех, мы выигрывали это мы турслеты, и самодеятельности. Но ну, с учетом того, что я, там, я и спортсменом был и, и пел и там и жонглирую, и все что хотите делаю, и так далее. И тогда у меня уже были гораздо больше успехи в общении с людьми, когда тебя уважают. Важно, чтобы руководителя не только боялись, да, но уважали, даже там любили, да. И тогда, наверное, будут относиться. Точно так же. Как в дальнейшем вы пробовали практически и решали такие вопросы: кого подбирать в свою команду, как влиять, как обеспечивать их результативность? У каждого человека, у каждого менеджера есть там спады, подъемы и так далее. Как вы решали для себя эти вопросы? Нет плохих людей, нет плохих профессий, нет неумелых людей. Есть люди трудоспособные, трудолюбивые, есть ленивые. Да? там мы, по-моему, об этом говорили, но еще раз хочу сказать. Важно человеку найти его место. То есть человеку надо найти работу, то есть ту, которая он соответствует. И это не важно, это будет работа там, инженера, программиста, руководителя или рядового человека, если он будет ее делать качественно, он всегда будет высокооплачиваемым специалистом, его всегда будут ценить. А если человек, ну, вот есть же люди, есть специалисты, а есть менеджеры, да? И если специалиста поставить менеджером, который не может быть менеджером, это проблема большая. Так вот, задача руководителя, менеджера, как хотите, найти человеку его применение. Еще я хотел бы сказать, значит немаловажный факт вот должен сохраняться вот командный дух командный дух это когда вот люди не только работают вместе но и отдыхают вот мы это очень часто практикуем ну вернее как очень часто непонятно понятно не часто практикуем да вот работа и отдых это очень важно то есть мы периодически собираемся командой или коллективом в разных или праздник, или выходной, или день рождения, отмечаю вместе день рождения. И, и во многом ну, еще люди проявляются и там. Вот вы, вы, в этой связи, Сергей Иванович, вот, был, был затронут такой один момент, связанный с тем, насколько правильно, адекватно самого себя оценивать, свои результаты, свои, может, отдавать отчет в своих недостатках. Вот когда мы, собственно говоря, только начинали этот проект, ну, вот я сталкиваюсь на, на этапе того, когда люди только подавали свои анкеты, да, заметил, что есть целый ряд людей, которые могли бы быть интересны, но у них проблема с самомнением о том, Само о чем -то. самооценкой, да. И вот что касается тоже молодежных лидеров, mm -hmm. вот они, так сказать, не, не имея там, собственно говоря, особо практического опыта, но сейчас думают, что они стоят слишком, да, как бы много, чем может предложить им рынок. Насколько мы, вот управленцу, менеджеру важно все же адекватно оценивать. Кто ты есть на самом деле, что ты умеешь, что ты не умеешь, как вот вы я думаю, Я думаю, это каждому человеку вообще себя оценивать. И здесь должна быть какая-то мера, чтобы не было и переоценки, и недооценки. Вот я себя, честно, все время недооцениваю. И это для меня стимул. Вот. И то, что многие вот, считают, что это достижение, я, допустим, не считаю, что это достижение. Да. Вот говорят мы сегодня, да, а вот вы сделали тут, да это должен делать каждый чиновник, каждый губернатор, да, вот делать то, что я сейчас делаю. Даже больше, я считаю, что надо сделать. И так, это в любом вообще в любом роде деятельности, в любой работе, да, надо немножко, наверное, себя недооценивать. К сожалению, многие, особенно молодежь, они, они более склонны к переоценке. Сергей Николаевич, вот хотелось бы узнать ваше мнение. У нас сейчас в проекте есть такое слово очень модное – креативность. И хотелось бы узнать ваше личное мнение, вот, допустим, по наглядному примеру ⁇ Креативный город да? ⁇ Вот что вы считаете было сделано, ну, пускай основные моменты креативного? И что бы вы хотели, чтобы еще сделали? Ну, мне слово это нравится, креативность, и у нас оно очень часто... Ну, уже не звучит, но я очень люблю. Ну, что такое креатив? Это творчество, правильно? То есть, ну, немножко можно шире трактовать, да? Я считаю, что, ну, нами, вот командой, да, много было сделано креативных вещей. Ну, тот же Майданс, да? То есть это не просто Майданс как, ээ… ну, как телепроект, да? А мы сделали много креативных вещей, которые позволили нам выиграть. Я считаю, что... Чем больше мы будем критинг, там, новационных каких-то идей, да, все это одно и то же делать, тем больше мы будем шевелить. А надо менять устои, надо подтягивать молодежь, надо давать развиваться, и, и в развитии тогда мы получим и импульс, и перспективу. И я считаю, что вот как бы сегодня мы, фу-фу-фу, мы, мы, мы правильно делаем. Когда мы перестанем генерировать какие-то новые идеи, да, и самое главное, не сгенерировать идею, а довести ее до логического конца. У меня вот такой вопрос. Вот приходит менеджер или управленец в новый коллектив и получает ну, в работу группу людей, которых, из которых нужно сделать команду. Не могли бы вы дать несколько советов о том, как из коллектива, из группы людей сделать команду? Приходит новый руководитель. Да. Ему надо, во-первых, понять, кто сегодня в трупе, да, кто в составе, а потом уже делать какие-то кадровые вещи. Не, не надо торопиться э, э, никого увольнять. Да. То есть необходимо время. В любой команде, ну, в любом коллективе необходимо присмотреться, может люди, они э, вполне в состоянии выполнять те или иные задачи. Не надо, не надо торопиться делать какие-то выводы. Надо присмотреться и дать возможность людям раскрыться. Все-таки, якщо кинуть на шальки, креативність, творчість і виконавська дисципліна, чому все-таки надаєте ви перевагу як керівник? Ні тому, ні тому, ні тому. Розумієте, креативність, творчість це можна поставити равно, до да виконавська дисципліна, воно все повинно бути. Я, я про це говорив. Є креативність, якщо ти якусь. Тобто є різні люди, є люди, які генерують ідеї. Є люди, які можуть їх виконувати, і контролювати, і довести до кінця. А є люди, які і, і, і таких дуже мало, але вони такі є. Я саме з таких, хто може прогенерувати ідею, хто може і виконати, і проконтролювати. І це повинно бути ну, такі складові. Тут повинно бути багато складових і е, жодна з них вона не, не може сама по собі е, або креативність. Або выконания э, иснуват. А скажите, пожалуйста, существует ли у вас табу и что для вас табу? Самое, одно из тяжелых, понятно, это, э, то есть не убить для меня это, я муху даже иногда мне жалко убить, честно какое-то там живое существо. Э, предать. Я думаю, вот эти две вещи, которые... И дружба для меня это очень, тоже очень важно. Вы намаетесь быть современным. А от скажіть, будь ласка, ви не відчуваєте себе Дон Кіхотом, який бореться із просто млинами цими повітряними? Дякую. Давайте таким чином. Чесно кажучи, я не намагаюся бути сучасним. Тобто, ви сказали, ви намагаєтесь бути сучасним. Чим відрізняється те, що я сучасний, від того, що я намагаюся бути сучасним? Я такий, як є. Тобто не несучасний, не сучасний, а такий є, а виявляється, що сучасний. Тому інша справа, що я прагну більш удосконалюватись, в тому числі і на роботі губернатора. І те, що ви говорите, бути донкіхотом, ну те, що я так задумався, це не означає, що я думаю, що, чи я Дон Кіхот, чи ні. Кожна людина повинна нести відповідальність за те, що вона робить. Я відповідаю за Кіровоградську область і відповідаю за результати, за економічні, соціальні. І я цю роботу буду виконувати сумлінно, добре і краще, ніж більшість. Тому я не відчуваю себе, звичайно, Дон Кіхота, ніколи ним не був. І я хочу, щоб люди розуміли, всі пересічні, як то кажуть, громадяни, що влада працює і треба деякий час, щоб вони... Відчули певні зрушення і щоб все покращилось на, на, ну, на кожній людині. Не працював ліфт, сьогодні запрацював чи, там, через пів року. Не було дороги. Ходів по грязюці, по коліна, є дорога, не було газу. Там все. Газ запустили там, в Новій Празі і так далі. Я готовий працювати, чесно кажучи, якщо буде так, йти далі, і люди довірую, я готовий дуже багато років працювати. Выстачить креативности, а и выстащить и надолго. Ну что, друзья, мы движемся к финалу, да? И я хочу пожелать всем вам, конечно же, не только успешного финала, потому что статский радник это ну, одна из небольших таких испытаний в нашей жизни, в моей, в том числе и в вашей, потому что. Я привык, чтобы любой проект и любое дело, которое мы делали, оно доводилось до конца. Я вам желаю успеха. Я вам успеха желаю в жизни, не в проекте. А если этому поспособствует проект, то это я буду считать, что наша задача и наша цель, так сказать, достигнута. Поэтому до встречи еще на практике, в финале. І все в ваших руках. Спілкування в режимі нон-стоп тривало понад три години. Учасники проекту поділилися враженнями від чергової зустрічі із головою облдержадміністрації. Непередбачуваний, цікавий і, мені здається, справді продвинутий. Пообщався. Спілкувався... с нами, как с обыкновенными людьми, не с верха вниз, а действительно как на равных. Сергей Николаевич, это управление очень высокого уровня, и действительно все, что он говорит, это такие истины, которые вот все, каждое бы слово брал бы и использовал каждый день в работе. Человек, который проник, проникается тем, что делает, и вкладывает в это свою энергию, и тем самым дает успех тому, что делает. То, что он видит, то, что он хочет, это все реализуется. То есть независимо Вісімості на якої довшності він займається. В общем, це очень, очень большой пример для подорожі. Для того, аби стати успішним, варто вчитись у людей, які досягли вершин успіху. Але у кожного шлях до нього буде свій унікальний і неповторний. Саме наявність ентузіазму забезпечує успіх у будь-якій справі. Так колись казали і відомий автоконструктор Генрі Форд, і філософ та мислитель Ральф Емерсон. Тож я бажаю нашим учасникам ентузіазму. З вами була Юлія Шпачинська. Це проект Статський радник. Нам потрібні найкращі. Ви все побачите на власні очі. Статський радник.